Зловонное соседство. Спиртзавод, а точнее его запах, мешает жителям Ладыжина в Винницкой области. Люди даже вывозят из райцентра детей, а мэр Ладыжина вел в городе чрезвычайное положение. Почти пять тысяч жителей подписали обращение к премьеру с просьбой приостановить производство, пока на заводе не построят очистные сооружения. Ситуация разбирался Дмитрий Евчин. Закрытие! Они устали терпеть. На главной площади почти тысячи человек. И зимой и летом в Ладыжине невыносимый запах. Дышать нечем. Бегут из города. И все из-за местного спиртзавода. Эти резервуары с нечистотами называют полями фильтрации. Именно сюда поступают все отходы со спиртзавода в Ладыжине. До города рукой подать всего 300 метров. Вонь стоит такая, что через несколько минут ощущаешь головную боль и тошноту. В прошлом инспектор экологической службы Людмила Червонецкая уверена, Ладыжин на грани экологической катастрофы. Нечистоты в грунтовых водах. Воду невозможно пить. Есть подозрение, что все из-за изменений в технологии производства. Если это единственные химические вещества, то сами можете Уявити, що це забруднення і навколишнього середовища, тобто ґрунтових вод, і забруднення повітря Що сір, метановий газ це впливає на людей. Сотні метрів від полей фільтрації жили дома. Люди говорять, привикнути к воні нівозможно. Чуєте, нема чим дихати, нема чим дихати. Ми дужимося, дужимося, нема чим дихати. Мінився за. Сейчас хуже стал. Тогда было, ну как браху возьмет, тогда зерновой был спирт. У цей він он не такой был против. А зараз паточный то его. Добрый Ну на самом спиртзаводе все отрицают технологию не меняли и показывают журналистам свое хозяйство. Везде порядок и чистота. А винят во всем местную власть. А городская фекальная труба. Вот сюда сбрасывают фекалии. Понимаете, и тогда получается, что эти фекалии попадают на наши поля, в нашу борду, и начинается процесс брожения, ну, грубо говоря, кала и дрожжей. Ну вот доказать это не может. Александр Ратушняк, начальник гидроцеха Ладыжинской ТЭС, показывает карту канализационного сообщения города. И там мереж, канализационный, фекальный, Места нет, которые могли попадать туда. Найти общий язык власти города и руководство спиртзавода не могут. Проверки госслужб нарушений не обнаружили. А вот жители Ладыжины дышат тем, чем дышать невозможно. И вполне вероятно, что в городе к запаху фекалий и дрожжей добавится более мощный запах. Запах массового протеста. Дмитрий Евчин, Сергей Ведмедь. Подробности телеканал Интер.